Нам в какой? I can pay for everything that's on you. Пошли, пошли. So everything is on me. Got them girls going Cindy Lauper, Gaga and a little blondie. If you ain't drunk, then you're in the wrong club. Don't feel sexy, you're on the wrong beach. Tell the bar that we don't want no glass, just bottles and a bite and everybody want each. Yeah, so bring the verb, click out. We about to hit the big 3 out. Party like it's carnival in Rio. Life's too short, they need to be out. Yo, we live, we die, we give, we try, we kiss, we fight. Also, we can have a good time, yeah. I'm in it busy looking for the next top model who's wearing something new and something old and something borrowed. I know this crazy life can be a bit of pills to swallow, so forget about tomorrow. Tonight, we're drinking from the bowl. Всем большой-большой привет! Шлю вам привет из Турции. Как и обещала, сниму вам видео об уходе, о том, что я беру с собой. Блин, не очень так удобно снимать. И покажу вам все с ванной комнаты, что я взяла с собой для ухода за собой. Как стихом прям заговорила. Значит, такая вот у нас ванна. Я ничего специально не прибирала. Все как есть, так и есть. Потому что я не люблю там что-то везде прибираться всегда, выпендриваться. Все как в жизни, все как есть. То есть вот такая вот комнатка ванная. Заходим. Здесь туалет, мусор. И здесь, ну, как обычно, большая такая хрень с раковиной. Вот, значит, что у меня здесь? Здесь влажные диски, здесь палочки ватные, здесь вот покупала с собой такие вот духи от, не знаю вообще какая фирма, но это подделка под Кинзо, но такой ядреный запах, прям вырви глаз. Я вот его использую как освежитель воздуха, потому что так использовать вообще-то невозможно. Ну, стоили они 200 рублей, поэтому как бы не особо жалко мне. Так, крышка от фотоаппарата, расческа. Здесь вот от отеля, вот отель наш называется, Белконти Резорт. Мы в нем уже второй раз, в прошлом году тоже здесь были, нам все очень-очень-очень понравилось, и мы решили приехать второй раз. Кстати, в прошлом году вот такого вот всего не было, вот этих всяких баночек, скляночек не было у нас. Так, дальше, это у меня мужа причиндалы. Здесь вот что я с собой взяла. Значит, под глазки крем от Клиник, биодерму, как обычно, в отпуск всегда. Вот сколько я уже использовала. Так, маска для лица у меня, ну, через день я хотя бы пользую. Ледниковая вода, вот такая Тианде, неплохая масочка такая с ухаживающими компонентиками. Здесь вот из такого вот шампуня Veganes я перелила тоник, который антиблемиш Solution Clinique, вот, который с пудрой его надо болтать. Очень удобно. Дальше с собой взяла вот из-под таких вот теней Stay All Day от Essence. Здесь у меня гель для лица от Клиник. Вот. Я думаю, мне хватит как раз его на всю поездку. Дальше это уже как покупка мыла антиблемиш Solution, такой вот брусище. Вот, тоже его с собой. Дальше здесь мыло, зубная паста Сплат детская. Здесь лактоцит, или как он, да, лактоцит маленький. Здесь взяла молниеносную чистоту от Lush для прыщичков всяких, потому что кожа у меня склонна к появлению прыщей, даже и на море, поэтому вот пользуюсь ей. Дальше за волосами Nivea Mousse. Эффектный объем. Я уже говорила, что люблю эти средства. И к нему взяла лак. Лаком совсем чуть-чуть сбрызгиваюсь, но муссом каждый день укладываю. Зубные щетки, вода, мой фен с крутящейся щеткой, расческа, крабик. Вот, собственно, вся ванная комната. Здесь, кстати, вот этот фен, но я ей только дочке волосы сушу им. Здесь телефон, полотенце. Здесь ванная.
Здесь у меня чего? Здесь у меня моя бритва, Бюбхен 3 в одном дочурке, мыло Дав и мой маленький для бритья ножек гель. А здесь я брала с собой серию, значит, это у нас шампунь от Estelle, вот такой вот шампунь и бальзам. Это от защиты всяких солнечных лучей, и к нему масочка. Вот. Мне очень нравится, мягкие, нежные, действительно, волосы не пересушиваются. Так, все, там еще мочалка лежит. Здесь 2 халата. Пошли дальше. Так, фокусироваться не хочет. Вот. Здесь входная дверь, там шматье лежит, наверху сейф, привет. Здесь большой-большой шкаф. Вот, номер у нас на 2-м этаже вилли. Вот здесь такая тоже штука. Ну, дочки на всякие прибамбасики. Ничего не убирала, все как есть, вот так вот мы и живем. Вот здесь дочки на кровать, мы только проснулись, сейчас идем на завтрак. Точнее, мои уже ушли, я вот немножко задержалась. Это наша кровать. Вот такая. Вот здесь стол, 2 стульчика, здесь окно зашторенное. Здесь, собственно, стол для моего как назвать-то, короче, для моего релакса. Так, что у меня здесь? Здесь у меня пантенол. Здесь мужа дезодорант. От комаров москитол, на всякий случай я всегда беру, мало ли что, потому что здесь все это стоит дороже. Дальше деоколон от Mary Kay, пользуюсь каждый день. Вот. Дальше вот эта маленькая Рексона, я ее нашла с собой, взяла, очень мне нравится, нежная такая, сливочная. Дальше вот эта вот штука у меня с того года, она у меня закончилась, вот я вчера ее не выбросила, вам показать. Вот такой бальзам после загара от Эвелин. Вот, защита против старения, гипоаллергения, он с мельчайшими частичками блесточек. Классная штука, очень хорошо снимает, если у вас кожа там, ну, немножечко подгорела, очень хорошо снимает вот это вот, то, что горит вот кожа, да, ощущение такое, очень классно увлажняет, мне очень нравится. Но у меня, к сожалению, закончился, сейчас я его выброшу, все. Дальше, что у меня здесь, маленькие духи какие-то из этой самой журнала какого-то. От Benefit сверкалочка, каждый день использую. Здесь минеральная пудра с кисточкой. Для загара, точнее от загара, я выбрала в этом году от Faberlic продукты. Молочко после загара. Им еще я не пользовалась. Вот такое вот. Серия лето. Вот закончила вот это. Сейчас сегодня уже буду этим пользоваться. Пока ничего не могу сказать. Дальше пятнашечка, спрей солнцезащитный, тоже от Faberlic. Пока еще тоже не пользовалась. Вот на днях уже буду, то первое закончится у нас. Так, крем детский. Средство от насморка. Ну, муж у меня постоянно пользуется, как наркоман. Это был ободок детский. Он отломался. Вот, ну, я все равно его одеваю, когда маску накладываю, потому что как-то волосы держать. Здесь у нас Ниттерос гель для профилактики я принимаю. Таблеточки, детские салфеточки. Здесь у меня сливки, виноградик, то, что я тащу с завтрака. Здесь какие-то, ну, всякие брошюры, то, что от отеля, экскурсии, спа. В спа мы уже сходили. Вот, салфетки надулись. Сейчас я их сдую чуть-чуть. Вот. Дальше расческа, финистильчик. Дочь у меня сладость объелась. Мои очки, стакан, вода. В общем-то, все. Здесь такие вот ящички есть. В этом ящичке у меня, ну, всякая мелочь. Там дочкины заколочки. Я там какие-то себе брала бижутерию, которую я что-то, если честно, в этом году даже наряжаться не хочется. Хожу в шортах и в майках. Здесь у меня прокладки. Никому не говорите. Кошелек пустой, неудобный. Я так деньги таскаю. Зарядник. Это такая сеточка из Duty Free. Брали мы что-то, виски. В общем, не виски, Малибу брали. Выпили. Вот эту штучку я оставила, потому что планируем здесь купить вина турецкого. Ну, вот, которые
ягодные, там всякие ежевичные. Вот, и упаковать, чтобы с собой было. Поэтому я ее не выбрасываю. Так. Здесь хранится уже все мое. Кстати, по поводу косметики. Кто писал плохие, ну как не плохие отзывы, а негативные о том, что я беру целую кучу с собой косметики. Хочу вам сразу сказать, что я всем пользуюсь, без исключения. И, кстати говоря, тональным кремом, который я взяла, вот этот Бибик от Гарниер, я им пользуюсь каждый день. Мне очень нравится. Он очень хорошо выравнивает, не течет, не сползает. В общем, кожа выглядит супер. Каждый божий день я использую его вечером, когда идем на ужин. Вот, ну здесь косметичка у меня находится просто в таком вот этом. Я, собственно, открываю, и что мне захочется, то я и беру. Так что пользуюсь я всем. Не знаю, кто там что у меня ругал. Так, здесь карандаш какой-то остался. Вчера я макияж делала, кисти. Вот эту кисть, кстати, от Тианде, которую маленькую взяла, я ее здесь выброшу, потому что пожалела, что я ее взяла. Очень неудобная, плохо как-то она набирает. Ну, можно, конечно, но хотелось бы, конечно, получше. Вот, я ее выброшу. Так, здесь, кстати, моя покупка пудра бронзирующая Живанши. Я, если честно, хотела другую купить, блин, которая лимитированная, но она лимитированная, и в аэропорту ее уже не было. Я купила вот такую. Потом я в покупках покажу. Это номер у меня 2. Ну, вон там 2. Вот. Такая красота. Даже эту штучку еще не отлепляла. Вот. Очень клевая. Очень я ее хотела. Компактная вот. Небольшого размера. Ну, я потом еще буду показывать. Здесь у меня что-то лип-максимайзер затерялся. Дальше в Duty Free купила тушь. По совету, девочки, спасибо вам огромное. Тушь от Chanel Le Volume, но я еще ее не открывала. Черненький цвет. Брала у коллеги на работе попробовать, она ей пользуется. Мне безумно она понравилась, и я вот себе ее взяла. Вот сколько она стоила, 27 евро. А коробочка от этого, вот у меня тоже лежит, от Givenchy, вот эта вот пудрочка стоила, вот она, 36 евро. Но это дешевле намного, ну не намного, но дешевле получается, чем покупать у нас, даже если со скидкой. Вот, кладу все обратно. В общем, здесь моя обитель. Так что мне косметики немного. Я пользуюсь и румяна меняю каждый день, и карандаши меняю, и тени меняю, и затемняю уголок, и растушевываю, и все супер-супер прекрасно. Мне все нравится. Вот. Здесь у нас телевизор, тумбочка, там у нас холодильничек. Холодильник, конечно, не очень хорошо морозит. Здесь у нас было 2 баночки пива, пепси, фанта и спрайт, по-моему. Такие вот минералочки, маленькие бутылочки. Здесь мы брали вот с собой бурбончик. Вот, в Duty Free. Такой вот вкусненький. Дальше Хеннесси у нас тут стоит. Вот. Ну, понемногу так прикладываемся. Там всякие свечки, альбуцит. В общем, все лекарства, которые нужно хранить в холодильнике. Вот. Очень все удобно. Еще в Duty Free брали Малибу. Но Малибу мы уже выбросили, выпили. Я люблю подсадить коктейльчики, а муж у меня любит вот вискарик всякий. Ну, я думаю, это у всех так, мужики. Так, сейчас я вам покажу выход из номера. В смысле, вид. Здесь сетка такая, вот видите, открываем ее. И здесь вот, как обычно, 2 стула, стол. Здесь у нас всякое висит. Вот. И вот такой вот классный вид из окна. Просто замечательный. Тишина. Здесь вот видно море. Вот, посмотрите, кусочек моря. Просто здорово. Очень классно выходить вечером. Шум прибоя. Очень-очень клево. Море очень теплое. Заходишь, как парное молоко. Но после обеда начинается волны очень сильные. Я выходила из моря и упала на коленки. И немножко разодрала колени. Поэтому после обеда мы стараемся очень-очень аккуратно. Вчера были очень большие волны, поэтому мы не ходили вообще на море. Только в бассейне сидели. Особенно с дочкой очень опасно это дело. Можно удариться, разодрать все ноги. Вот. Все.
что я вам показала, рассказала. А нет, самое же главное, что в моей сумке. Ё-моё, сумка у меня в этом году вот такая. Это сумка из заказа Ифраше. Мы с мамой заказывали там что-то, ну, типа геля для душа, там всякую такую хрень. В общем, а что, неплохая сумка. Вот. Здесь вот такой карман. Здесь мы в основном таскаем карточки от полотенца. И, кстати говоря, ракушки, которые мы их не вытащили. Надо сейчас заставить. Мы собираем ракушки. Дочка очень любит. Дома потом. Вот их сколько. Ракушки, камушки. Вот, то есть здесь мы в основном ключ от номера таскаем, карточки от полотенца. Здесь у меня какие-то таблетки от головы, пакетик целлофановый. Я беру с собой, потому что с завтрака я все время беру всякие булки и что-то покушать, потому что часа через 2 хочется перекусить, а вот эти гамбургеры, картошка фри, если честно, надоели уже, и я такое не очень люблю есть. Поэтому я таскаю с собой, вот видите, сливки брала, виноградик, булочки беру, там, ну, что-то такое перекусить, грушки. Вот, и здесь, значит, сама сумка, просто открывается на молнии. Вот здесь от Estelle вот такой спрей, солнцезащитный, да, вот такой, я им пользуюсь, и дочке пользуюсь, очень классный. Очень хорошо, между прочим, расчесывает волосы, очень приятно это. Вот я покупала вот в такой штуке весь этот набор, вот, Estelle Professional. Вот. Что я здесь с собой таскаю? Сейчас я вам покажу. Фаберлик уже молочко, солнцезащитная 20-очка. Мы его уже заканчиваем. Это мы с мужем пользуемся. Дочки у меня от Avon, по-моему, да, от Avon. В этом году я взяла такой дешевенький дочки. Вот от Avon солнцезащитный. В принципе, она мне не отгорела, не подгорела. 30-очка. Он такой зелененький. Не знаю, вот плохого ничего не могу сказать. Может, конечно, он не от всех там лучей защищает, но вот так. Дальше здесь у меня крем для лица с мужем тоже наносим. Биодерма 30-ка. Ну, у меня нос вчера тоже обгорел. Но не сгорел. То есть он у меня покраснел просто, но некомфорт, ну, таких вот ощущений сгорелости как бы нет. Вот. Для жирной кожи. И дальше в Эйвоне также заказ. У нас все девчонки на работе брали, все черные. Вот такой вот... Это спрей, масло там для усиления загара, в общем-то. Я не лежу на лежаке, я это не люблю. Вот, загорать, стоять, все как эти бешеные стоят в одну сторону, как лягушки, переворачиваются в другую. Нет, я просто хожу возле моря, играю с дочкой, собираем ракушки, как бы все. Максимум перекушу что-то на лежаке. Ну, такие вот штуки наношу, в принципе. Ну, ничего, так я нормально загорелая. Хотя мы здесь только 4 дня. Дальше, что еще здесь? Еще здесь у меня Baby Lips таскаю. Очень часто губы сохнут, я вообще не могу. И дочке брала также в Фаберлике. Такой вот. Тоже с SPF мажу ей. Вот. Что там еще у меня есть? Что-то еще есть. Спрей. Вот такой Oasis от Oriflame с прошлого года, Face Mint. Но в прошлом году я его не брала, брала термалку. В этом году решила сэкономить, не брать термалку, использовать его. Мне нравится, хорошо освежает, действительно. Дальше тут у меня плавательные очки, муж с дочкой учатся, всякой хрени. И детские салфетки. Все, больше у меня здесь ничего нету. Вот. Ну, с собой мы, конечно, носим еще всякие вон там круги, рукавички и все прочее. В общем, все, девочки, надеюсь, вам было очень интересно. Не пишите, пожалуйста, комментарии, что радио-видео могла бы убраться там или еще что-то. Я показываю все как есть. Показываю, я не знаю, зачем прибираться там и что-то выпендриваться, не знаю. У меня все как есть. Трусы, конечно, я вам там с лифчиками не показываю, это прибрала. А вот так все вещи как есть, так и есть. В общем-то, это отдых, и я сюда приехала не убираться. Вот, по отелю всякие там влоги, фигоги, это делать я не буду, потому что у нас огромное количество народу, отель в стопе, очень много народу, очень больше, чем в прошлом году, поэтому я не буду ходить с камерой и что-то там разговаривать. И... Вообще, если честно, я это не очень люблю. Вот я как бы сделала вам обзор такой по номеру, вот, ну и там в аэропорту кое-чего я сняла, ну, в общем, я смонтирую дома. Вот. Надеюсь, вам было интересно. Пишите свои отзывы, плохие, хорошие.
Всем буду рада. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.